Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Татьяна Веретинская. Дымок и птичка. Рассказ. В деревне каждый добросовестно выполнял свои обязанности. Гоша с Чижиком стерегли дом. Кто как мог, конечно. Гоша голосом предупреждал, что домовладение под охраной. Чижик, волк тряпишный, своим внушительным видом. Мурзик ловил крыс, серых патюков, ворующих грецкие орехи с чердака. Дымок охотился на мышей и ящериц. Но однажды... Однажды мы с мамой возвращались с базара. Гоша встретил нас звонким радостным лаем. Чижик, поскуливая, прыгал выше головы. На нашем крылечке стояла тумбочка для обуви. И вот смотрим мы, а возле нее сидит Дымок и прислушивается к шорохам, доносившимся из-под тумбочки. Припадает к полу, заглядывает, пытается лапой достать интересующий его объект. «Наверное, он туда мышь загнал», – предположил я. «Давай тихонько отодвинем обувницу», – сказала мама. Мы осторожно отодвинули тумбочку и увидели там птичку. Маленькую, размером не больше воробушка. Мама, отпихнув ногой кота, взяла птицу в руки. «Смотри, Максимка, у нее ранено крылышко». «Может, это Дымок укусил?» – сказал я и крикнул коту. «Брысь отсюда! Голодный, что ли? Пузо толстое, как у бегемота!» Мне стало очень жалко перепуганную раненую птичку, но Дымку, видно, очень хотелось с ней поближе познакомиться. Он становился на задние лапы и пытался заглянуть маме в руки. Мы вошли в дом, оставив кота за дверью. Мама взяла старую кастрюлю и, застелив дно газетой, посадила в нее бедняжку. Она решила вылечить птицу и выпустить на волю. Мама насыпала крупы, а я налил водички. Сверху мама накрыла кастрюлю марлей и обвязала веревочкой. Этот лазарет мы поставили на окошко между горшков с цветущими геранями. Котам в комнату доступ и раньше был ограничен, а теперь вообще стал табу. Теперь, если Дымок или Мурзик прорывались в комнату, то сразу настораживались, устремляли немигающий взгляд на кастрюлю и замирали. Коты отлично слышали, как птичка скребется коготками и стучит клювом по донышку. Птичка прожила у нас несколько дней. Крылышко стало подживать. В то время по вечерам мы часто сидели без света. К моменту выключения старались поужинать, накормить котов и, закрыв их в кухне, уйти в комнату. Папа называл это безобразие веерным отключением. Правда, мне даже нравилось сидеть на диване при свечах и слушать разговоры родителей о событиях прошедшего дня. В тот вечер, поужинав, мы с папой сидели в комнате. Мама домывала посуду и открыла дверь, чтобы присоединиться к нам. Но только она отворила дверь и занесла ногу через невысокий порожек, погас свет. Воспользовавшись благоприятным случаем, Дымок стрелой прошмыгнул у мамы под ногами. Секунда и грохот кастрюли, жалобный писк птицы, хищное урчание злодея. «Сережа, скорее зажги свечу!» – сказала мама отцу. «Он съест ее, он съест птичку!» – закричал я. Наконец папа нашел свечу. Слабый огонек осветил комнату. Кастрюля, упавшая с подоконника,
вверх дном. Добыча в зубах у охотника. Мама попыталась разжать ему челюсти. Ни в какую. Зверюга сжимает ее крепче. Я чуть не плачу. Она сейчас погибнет. И тут меня осенило. Я присел и зажал коту нос. Тот вытаращил зеленые глаза, но зубы не разжал. Очевидно, выбирал – смерть или добыча. Страх перед смертью все же победил охотничий азарт. Кот разжал зубы. Не слишком ли поздно? Схватив хищника под мышку, я вышвырнул его из комнаты. Как она, мамочка? Умрет или выживет? Вроде живая. Ранки от зубов, правда, глубокие. Надо обработать перекисью. Бедное создание. Только зажило крыло, теперь будем лечить укусы на шейке. Как-то зашел папин друг в гости, с которым он ездил на рыбалку, и сказал, что это щегол. Сосед слева подарил нам клеточку. Правда, в клетке птица не пела. Вообще, этот щегол был очень пугливым. Еще бы, я тоже всего боялся бы, побывав в зубах такого страшилища, думал я. Когда щегол совсем поправился, мы с мамой вынесли клетку на улицу, открыли дверцу. «Лети!» Щегол живо выпорхнул, но не улетел сразу. Сел на ветку яблони и защебетал. И я понял, о чем была эта песенка. Он благодарил людей за заботу, лечение, за спасение от смерти, за то, что отпустили на волю. А что может быть лучше жизни на воле? Для проекта «Мы есть» сказку озвучила Анна Кривошей. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.